25 число. Ничего не изменилось, ну только что машину стало видно меньше. Окна завалены. И я думал, вот это вот финальный сугроб. Но когда мы вышли на улицу, мы обнаружили, что за ним еще больше. Хуже всего этому товарищу. Он в туалет дома, естественно, не ходит, а на улицу не очень сильно хочет. Альф,